помещением ясность у нас есть, да, все? Все, здесь все надо, все, Все, определились. Все Вот определили. эти перегородки они снесли, полностью демонтированы, да? Демонтировали. Будут заменены на гипсокартон. Да, на гипсокартон. Всё, всё. Это на нас уже стоит. Это сейчас уже вот это вот начали. Все хорошо.